Добрый день, друзья! Вы на канале Сергея Зелинского. С вами Сергей Зелинский. Ян Гус, папа развратник и костер инквизиции сжигает невиновного. Тема нашего сегодняшнего ролика: Гус, папа и костер инквизиции сжигает невиновного. Действительно так было. Это Чехия, это начало 15 века. Это 1919 год. Профессор университета Ян Гус стал высказываться против того, чтобы индульгенцию давали. Ну, потому что там же как считалось, то есть ты можешь нагрешить у католиков. Вот. И тебе, как бы в то времена, да, и все, деньги заплатил, тебе дали индульгенцию. Ну, о том, что если священник что-то сделает, тогда это Римская католическая церковь была, если что-то сделает, то ему ничего не будет, если простой смерть не будет. Ну, в общем, стал высказываться, его обвинили еретиком, и, значит, хотели его казнить, но он так нельзя было, тогда все-таки законы какие-то, поэтому его на суд, значит. А на суд римский папа, священный, тогда был король Священной Римской империи, Сигизмунд, он же и венгерский король. И вот он ему дал охранную грамоту, мол, приезжай. В то же время и римский папа стал. Он там разбойник один пробрался тайно. Развратничал, пил, оргии устраивал сатанистские. Иоанн 23 такой. Ну, в общем, его не изложили. И как бы тоже ему говорят: давай тебе тоже охранную грамоту. Приезжай. И вот на их обоих на собор вызвали. Но Ян Гус-то приехал. Честный человек, профессор все-таки. Как бы прибыл туда, а тогдашний папа римский, да, подумал, думает, ты что, дурачок, что ли? Он еще деньги больше с казны украл и свалил. В общем, спрятался где-то. Так его не нашли, они ему говорили: давай, приезжай. Он: не, ни за что, нафиг. Вот. А Гуса казнили. Вот, причем там вышло так, что голоса разделились на этом Вселенском соборе, да? Ну, оказалось, что с разницей в один голос. Один голос принадлежал этому Сигизмунду, королю, и императору Священной Римской империи и венгерскому королю. А этот Карл, Ян Гус говорит ему: ну, что ты делаешь? Ты же мне дал охранную грамоту. А тут говорит: ну да, я дал охранную грамоту на приезд. А на отъезд ты приехал, ты жив-здоров, ты здесь. А вот то, чтобы уезжать, я тебе не давал ничего. Вот и все. И получается так, что... Вот. Но перед смертью он сказал, конечно, такие слова, что я-то гус, это одно и то же. Но за мной придет лебедь. Лебедь — это был Мартин. Это был Лютер. Сам Лютер, который перевел для немцев Библию на немецкий язык. После этого люди прочитали, поняли, что-то не то, и появились протестанты. То есть еще один раскол. Первый был, когда православные с католиками, это 11 век, да, а потом вот 15 век, это когда уже Лютер пришел, но это уже немножко другая история. А, кстати, после Гуса началось восстание. Ну, не сразу, там, через несколько лет, пока бунтовали чехи, тогда немцы 3/4 территорию примерно заняли. И вот там, скажем, было 4 университета, в 3 были немцы, в одном только чехи. Ну, в общем, после этой смерти Гуса, когда его казнили, они сожгли его, по-моему, тогда любили сжигать. Ну, разные моды были разные, конечно. Можно было жечь, можно было голову трубить. Вот, и они поднялись, в общем, билось жуткое восстание. Дрались они, причем против чехов выступила вся Германия, часть Польши, это тогдашняя Римская империя. Англия и Франция не выступили. В Англии в это время сжигали Жанну д'Арк. Вернее, да, в Англии сжигали, а во Франции предали. Она их спасла страну, Францию, от распада. Они ее приготовили к сожжению. Ну, а в Англии это дело осуществили. Вот поэтому Англия и Франция не участвовали, там были своими заняты делами. А вот против Чехии, Венгрии, вернее, Чехия против Германии, Венгрии, Польши вот это воевала. В общем, вся объединенная Европа в то время. И выдержала борьбу, выдержала. Они остались
целыми. Единственное, с 1419 по 39 год, то есть почти за 20 лет, там было население не 3 миллиона, а стало 800 тысяч. Ну, это так, какое следствие. Хотя вот о других войнах просто. Иной раз как бы война идет, и все, а люди рождаются намного больше. А у Чехии так пострадали тогда. И вот ГУС, и после ГУСа ГУС как бы предвестник изменений. И потом появился, да, Мартин Лютер. Да. А вот папа-то сбежал. Остался цифр. Он, кстати, умер своей смертью. При деньгах, при параде, по-моему. С женщинами он был. Ну, такая история. Все, друзья, с вами был Сергей Зелинский. Такой наш маленький экскурс в историю в рамках философско-психологических наших 5 минуток. Удачи вам всем. Все, вышел к морю.